Доброе утро! Вот красивое растение коровяк. Используем его от кашля. Лечит кашель за неделю и даже быстрее. Завариваем как чай. 1 чайная ложка на стакан кипятка. Делим стакан на 3 раза и выпиваем за день. Собираем цветочки, которые не опали, а которые опали не берем. Собираем с ветвей цветочки от кашля, девочки. Лечит кашель за неделю, даже быстрее.